группы «Автомайдан». Вместе с Андреем Дзинзи. мы сегодня с утра ездили, наблюдали, как гаишники переписывают номера автобусов, которые следуют на Киев, на Майдан. После того, как мы обнаружили патруль, который записывал номера автобусов, Андрей Дзинзи вышел, снимал это все на видеокамеру, изъял у них список, и э, сказал, что это все он потом сообщит э, в Интернете. А, по телефону, на который, который был указан в списке, оказался штаб ГАИ. А, Андрей позвонил в этот штаб и как бы, сказал, что же вы делаете, вы переписываете автобусы людей, собираете данные незаконные и так далее. А, затем а, с нами был еще один активист, которого остановили а, ГАИшники и попытались вытащить его из машины, но ему удалось уехать. Мы приехали потом на Васильков, где люди блокируют военную базу, на которой засел Берку, 30 автобусов с Берку. были там пару часов и возвращались в Киев на заправке ТНК на дружбе народов. Мы вышли из машины, взяли там воды, бутерброды и когда садились в машину, на нас просто напали неустановленные лица в масках, не представившись штатском, просто били нас кулаками по лицу, ногами и надели нам мешки на головы, наручники, и засунули в автобус, в микроавтобус. Привезли нас, при этом один из них выражался, ну что, до евро интегрировались? Потом нас привезли в какое-то отделение, потом это выяснилось. Это было управление по борьбе с организованной преступностью на улице Антоновича, 114. Где я дал свидетельские показания по криминальному делу о том, что Андрей Зиндзя подозревается в угоне трактора, который атаковал... Сотрудников внутренних дел, защищающих улицу банка. Я был в шоке, когда это увидел. Вот. Естественно, я сказал, что я ни на какие вопросы отвечать не буду без адвоката. Адвоката мне не предоставили. Еще продолжали задавать другие вопросы. В конечном итоге меня повезли в качестве свидетеля, но с милиционером рядом, который не разрешал мне никуда отходить. Привезли к той машине, которая оставалась три с половиной часа открытая, ключи были у них э, на, той, на той же заправке, на которую на, на нас напали. Э, и дальше они пытались э, изымать, э, изъяли все вещи, которые были в машине в рамках этого э, криминального дела. Ну вот, собственно, и все. Нас, нас очень так серьезно избили. Я пережил не очень приятные минуты, как вы понимаете. Но я думаю, что... Это результат нашей деятельности. И это означает, что власть реально э, сходит с катушек. Они не знают, что делать. Они в шоке. Вы разом, разом с Андреем тримал вас? Или нет. Или вас берут... Да, я его видел последний раз где-то в районе 7 вечера. Я проходил по коридору, видел, как он сидел общался с исследователем. Но говорят, что потом его привозили в больницу скорой помощи и с битом. И после этого привезли вот сюда. А судей он был так само по нет? Визуально было видно, что ли? Визуально не было. Нам надели мешки на головы. То есть мы пережили очень такие сложные минуты. Запрессия. Да. А